Ну все, давай, Миш. Мы очищаем историю предыдущего подбора. Скажи, что тебя беспокоит? Ты заболел, у тебя кашель. Ага, кашель он какой? Сухой или влажный? Он с мокротой или без? Что-то откашливается, когда ты кашляешь, или нет? Откашливается что-нибудь. Ага. Так, сейчас у меня почему-то... Ну, нет, в основном сухой кашель. Так, ну сейчас вот, да, действительно, кашель сухой я слышу, но иногда откашливается, да, Миш? Да. Ага. Давай мы сначала выберем сухой без мокроты. А вот когда откашливается, это бывает чаще утром, вечером, днем? Когда чаще? Вообще везде. Всегда Даже бывает. ночью. И Вот ночью. я до полночи не могу заснуть из-за кашля. Так, кашель ночью мешает спать. Давай мы сразу же. Угу. До полночи, да, вообще? Угу. Так. Угу. И ночью тоже влажный бывает иногда, да? Но вот сейчас я слышу только сухой кашель. Это так же, вот как обычно у тебя? Ты кашляешь так обычно, да? Угу. Понятно. А вот когда ты кашляешь, где есть ли какие-то ощущения? Где-то больно, может быть, в горлышке, в груди, куда-то отдает. Ну, раньше тогда еще было, когда я делал полный вдох, тогда еще раньше тут болел, но сейчас этого нет. Что болел? Сейчас больше... Ну, раньше болела грудь, когда Грудь. я Ага. вдох делал. А Так. сейчас не болит. Сейчас не болит, но нам важно, как сейчас. Ну вот как будто очень частый кашель, я смотрю, да? Да. Угу. Так. Угу. Угу. Так. И кашель, он раньше болел в груди, а сейчас, когда ты кашляешь, что ты ощущаешь? Может быть, что не хватает воздуха, или что вдохнуть сложно, или выдохнуть. Какие-то есть ощущения, когда кашляешь? Или как будто колет где-то, или режет, или сухо где-то? Не, ну, чаще всего... Откашлять как будто не можешь. Угу. Да, да, чаще. Это мне мешает вдохнуть. Вдохнуть. Угу. Да. Так, дыхание. Угу. Так. Угу. И хочется вдохнуть после кашля поглубже. Да. Или, угу, поняла. Угу. А скажи, пожалуйста. Ага. Угу. Да, слышу. Угу. И от кашля хуже дыхание, да, как будто бы получается. Да. И, ага, а скажи, а глубоко можешь вдыхать? Или вот Да. можешь, да? А когда глубоко вдыхаешь, лучше или кашель усиливается? Кашель? Угу. Когда глубоко усиливается. Угу. Так. Глубокое дыхание вызывает кашель. Угу. Так. А скажи, пожалуйста, от чего лучше кашлю? Когда ты меньше кашляешь? Может быть, когда ты попьешь тепленького или холодного наоборот, или когда отдохнешь? Когда лучше кашлю? Кашель. Угу, когда включили увлажнитель воздуха на максимум. Увлажнитель, это замечательно, это очень важно. Я еще скажу, что дополнительно нужно будет сделать, чтобы кашель меньше стал. Угу. Да. Миш, устал уже? А? Устал уже отвечать на вопросы? Да нет, в туалет хочется. Ага, понятно. Ну давай тогда мама поотвечает, а ты пока сбегай. Угу. Окей. Да. Да, привет. Да, привет. Запись приема идет, да. А скажи, пожалуйста, когда лучше, когда меньше кашля, когда облегчение происходит? Вот когда
когда увлажнитель включили в комнате на максимум, Мгм. причем, то есть там сейчас даже видно немного, ну, белый этот, типа туман у него в комнате, Мгм. и он смог спокойно поспать ночь. Мгм. То есть он за ночь просыпался только, ну вот он в 8 утра только проснулся от кашля, и в Мгм. остальном все хорошо. Мгм. Это очень важно для слизистых, чтобы была влажность не меньше 40-60%. И все батареи сейчас, помимо увлажнителя, нужно закрыть, если там их невозможно убавить, какими-нибудь влажными там полотенечками, что-то такое сделать. Вот. Мгм. И плюсом нужно будет обязательно ванны добавить. Ванны с солями, я скажу, какими чуть-чуть позже, Мгм. прямо почаще и дышать этой влажностью, тогда у него слизистые начнут восстанавливаться. Хорошо. Питье, еда, как сейчас, как с аппетитом, как часто пьет? Пьет редко, приходится заставлять. Угу. Кушает тоже плохо. Так, Вот. аппетит пониженный. Так, почему-то у меня перестала искать программка. Сейчас мы посмотрим. Так, аппетит. Просто аппетит. Ага. Угу. А аппетит он вообще совсем ничего не хочет кушать? Или просто снижен такой вот? Или как бы вот есть такая изменчивость, капризность? Вот как больше настроение и с аппетитом есть что-то, вот какая-то связь? Ну, вот у него как бы вообще нет аппетита, то есть если Мгм. его не заставлять сесть за стол, Мгм. он, ну, не будет кушать просто, и все. Мгм. А Но когда его Ага, заставишь, да. усадишь за стол, Ага. он кушает. Ага, то есть просто снижен. Мгм. А вот отвращения к еде нет такого, то есть он начинает есть. Мгм. Да, он кушает. Понятно. Так, жажда тоже снижена. Мгм. Так, сейчас посмотрим. Жажда отсутствия. Давай мы сделаем. А когда пьет, он больше хочет, знаешь как, больше хочет холодной воды, хочет такой теплой воды. Воды, ну, воды прохладной. Не Прохладной. горячей, не теплой. Ага. И не холодной, ледяной, просто прохладной воды. Мгм, мгм. Так. Ага, сейчас. То есть жажду он не испытывает. Нет. Мгм. А если бы вообще не заставляли пить, как ты думаешь, как бы он вообще пил, не пил? Ну, пил бы, да, воду также пил бы. Мгм. А жара не было? Температура не поднималась? Максимальная температура у него была 37,9. То есть была. То есть, ой, нет, наоборот, жажду мы уберем. Сейчас ошибочно. Так. Так, вот это мы уберем. То есть, нажимая на нижний экран, можно убирать симптомы, которые ошибочно выбраны. Так, сейчас мы жажду снова выберем. И отсутствие жажды. Так, жажда при жаре у нас был симптом. Так. И больше холодного питья, да? Угу. Так, ну, Кстати, температура у него вот поднялась после того, как я дала ему теплое молоко с медом. Так, и вот так вот еще сделаем. Так, хорошо. Кашель. По аппетиту, по жажде посмотрели. Что какие-то еще симптомы есть? Насморк еще есть. Насморк. Очень небольшой. Ага. Вот, Насморк. ну, буквально где-то, наверное,
Сегодня утром вообще только появился. Угу. И это течет или заложенность? Заложенность. Заложенность. Угу. Так. Сегодня, видимо, что-то с интернетом, потому что медленно грузится. Ага. Так, насморк. Заложенность. Так. Угу. А есть ощущение в носу, что сухость? Не Или знаю. нет? Ну, давай мы просто сделаем заложенность. Так, но не течет при заложенности. Нет, не течет. Мгм. Точно. Хорошо. А нос вообще как себя чувствует? Вот я слышала, что такой затрудненный был вдох и выдох, как будто бы сопит носик. Как сейчас? Ну, он сопит и, ну, вообще даже так похрипывает при дыхании. Мгм, мгм. Так, сейчас посмотрим. То есть, когда он спокойно дышит, когда нос не заложен, даже он свободно вроде бы дышит, Мгм, ну, прям слышно, что хрипы такие. мгм, мгм. А делимого нет вообще никакого износа? Ну, чуть-чуть что-то есть. Мгм. Прозрачное, желтое какое? Зеленое, комковатое. Не смотрела. Мгм. Ну, да, поняла. Мгм. Так, тогда. Сейчас он придет, скажет. Мгм. Миш, у тебя сопли какого цвета? Зеленого, говорит. Так, Садись. это важно. Сопит, посмотрим. Понятно, сейчас Нет об этом такого. расскажем. Садись. Так, зеленые выделения. Сейчас мы тоже посмотрим. Ага, тут тоже нет такого. Хорошо. Так, выделения получается зеленые. Из носа. Да, из носа. Мгм. Насморк сделаем. Мгм. Сейчас Так. вот был еще жидкий стул. И Ага. обычный. Обычный вперемешку с жидким. Мгм. Так, тоже не ищет. Тогда сделаем вот так. Выделения зеленые. Сейчас. Мгм. Почему он же большой? Ага, вот это выберем мы. Мгм. Так, поняла. Прожилок крови не было в насморке, Миш? Нет. Нет. Мгм, хорошо. И еще жидкий стул, да, был? Да. Перемешку с обычными. Так. Ага. Он такой больше как комочками был или желтоватый, или Вообще-то такой желтоватый. желтоватый. Все, поняла. Молодец. И еще очень горячий. Горячий, это важно. Молодец. Прямо очень горячий. Как ты это Ага. понял? Попа горела? Мгм. Так, поняла. Миш, смотри, горлышко, ушки, что-то есть где-то ощущение? Нет. Нету. Мгм. Голова, как ты себя чувствуешь? Голова, как ощущается? Хорошо. Голова хорошо. А как общее состояние? Хочется полежать или наоборот подвигаться, побегать? От чего лучше становится? Ну, хочется, конечно, побегать, подвигаться, но Ага. это будет плохо, и мне станет плохо. Полежать в Мгм. кровати, это лениться, ничего не делать. Мгм. И тогда лучше Это- становится, да? Да. Мгм. А движение хуже. Мгм. И Еще тогда, вот прыщик вылез. ага, да, вижу, справа. Мгм.
Так, и... Причем их было 3. 2 маленьких уже прошли. Остался один Мгм. большой. Так, сейчас мы поищем. Мгм. А вот когда двигаешься, прямо от малейшего движения хуже? Или когда побегаешь, там быстро подвигаешься, похуже становится? Или Ну, просто когда побегаю и быстро подвигаюсь. Ага, так. Мгм. Понятно. Хорошо. Так, еще высыпание справа. У рта. Так, такого нет. Тогда сделаем высыпание вправо. А вот когда кашляешь, ой, там неправильно. Когда кашляешь, где-то, может быть, отдается, там, не знаю, где-то в руку, в ногу, в спине что-то чувствуешь. Когда кашляешь, какие ощущения есть? Никакие. Никакие. Мгм. А вот там, где прыщик выскочил, это больно или нет? Да вроде не больно. Безболезненные. Так. Мгм. Давай сделаем вот так. Хорошо. А температура, получается, была сколько дней? Температура Мгм. вроде 4 дня. Нет, М. температура была только вчера. Весь Один день раз. 37,4, 37,9. Мгм. Такая И позавчера. субфебрильная. Ну и позавчера тоже была 37,2, по-моему. Да-да. Ага. Что-то давали от температуры, нет? Нет. Мгм. Нет. Да, замечательно. Просто Мгм. мне дали чай с молоком вчера, и у Мгм. меня стало не 37,4, а 37,9. Да, это Молоко. хорошо, что повысилась температурка, это организм начал включаться и бороться. Вот, и температуру снижать не надо, потому что мы как будто организм бьем по рукам, что нет, не борись за себя. В общем, надо, температура поможет всех микробов сжечь, скажем так. Да? И Хорошо. микробы будут на том самом свете, Да, о котором все совершенно говорят. верно, да, на том самом свете. Хорошо, а вот когда температура была, как ты чувствовал на ее? Тебе было прохладненько, да, озноб был где-то, или наоборот жар был, да, ощущения какие-то были, потел ты, не Было потел, жарко жар. Мгм. А жар где ты ощущал? в голове, в мозгу. Жар Ну и был. все время хотела прям форточку открыть аж. Мгм. Особенно на кухню приходила, становилось, ой, как жарко. Ага. Мгм. Так. Мгм. Так, и был пот, да? Ну нет, пота не Не было. было? Нет. Сухой был. Мгм. Было просто жарко и желание свежего воздуха. Так. Так, так, посмотрим. Мгм. Так, такой еще препарат есть. Мгм. Хорошо. Что-то еще, что важно? Да вроде нет. Мгм. Миш, Нет, смотри, вроде нет. мы посмотрели в характер кашля у тебя, да, посмотрели, что аппетит снижен, жажда снижена, но был жар, и посмотрели, так, что еще мы с тобой посмотрели, как дыхание изменяется, да, что у тебя насморк, Да. стул жидкий и высыпание. Все? Все, да, Мишунь? Смотри, препарат, который у тебя перекрывает большинство симптомов и набирает самое большое количество баллов, и он поможет и с аппетитом, и поможет дыханию, и жажду
нормальное, что ты будешь пить, восстановит. И кашель как раз заложенностью носика полечит. И стул восстановит. Это препарат арсеникум. Надо будет его пить в дозировке С30. Я маме скажу, каким образом. Хорошо? Угу. Вот, и все, ты быстренько Да. поправишься. Давай, будь здоров. Пока-пока.